Приветствую. 0925, 25 мая. Суббота. Ветер, ветер, ветер. Вот, собирать не дает. Все сыпется. И выдергивает ветки прямо из рук. Пойду вот там покажу, как деревья колышутся, да? Да, сильно. Посмотрим. Порыв ветра сейчас будет. Вау, даже вот видно. Это еще не без порывчиков. А ну, ветерок. В общем, шумно вторые сутки. Вот так вот. О, стих. Перерывчик. Ну ладненько. Тут вот собираю на тенте все, что там. И о чем? Главное здоровье. Остальное все сделаем. Так, я себе тут уже завтрак принес. Но ветер мне тут все раскидал. Вот так. А здесь у нас на потолках сборники, да? Как их еще назвать? И оттуда пересыпаем. Так что вот так вот такая у нас погода. Ветреная. А винограда тоже солидно много у нас. Посмотрим, посыпется или останется. О, где-то заборы, где-то крыши. Много чего поотрывает порывами ветра. А облака какие.